если ты сегодня грустный, пообщаться захотел, для тебя всегда открыта мастерская добрых, мастерская добрых дел. Где ты только приключения такие находишь, а? Ой. И причем ведь не в первый раз уже. Подержи-ка. Ой, мама будет ругаться. Горе луковые. Я бы тоже ругалась. Ой. Хорошо, хоть сам цел остался. А знаешь что? Не надо об этом рассказывать всем. Почему? Да все-таки люди-то ведь разные. Не каждый же может понять. Дядя Афанасий нам же рассказывает. Нам. Мы совсем другое дело. Некоторые, как узнают, сразу смеяться начинают. Понимаю. Поэтому и молчу, как рыба, когда хочется сказать. А некоторые дразнятся и смотрят косо. Угу. Поэтому лучше помалкивай. На, надевай. Так, ну, пожалуйста, ну-ка. Отлично. Привет, ребята! Знакомьтесь, это мой гость и очень хороший друг Алексей. Он профессиональный фотограф. Фотографирует все самое необычное, все, что движется и производит впечатление. Вот решил меня сфотографировать. Ну, готова? Отлично. Отлично, пойдем. Всем привет! Здрасте, Афанасий Филиппович. Что-то вы сегодня поздновато. А у меня сегодня повод. И как зовут этот повод? Алексей, очень приятно познакомиться. Очень приятно, Марья Ивановна. Ой, и правда приятный повод. Дядя Леша. А это мои друзья, о которых я тебе говорил. Марья Ивановна и Валерка. Отлично, давайте я вас сфотографирую. Очень хорошая идея. У нас как раз нет общей совместной фотографии. Присаживайтесь. Ой, вы знаете, нет, я сегодня как-то неважно Марья выгляжу. Ивановна, вы Нет. сегодня просто очаровательны. Ой, Да ладно, садитесь. Присаживайтесь. ну садитесь давай. Валера посерединке. Готовы? Улыбайтесь. Сейчас выскочит белка. О, лови, скорее. О, Валера немножечко грустный. Давай, Валер, повеселее. Ну, еще разочек. Давай еще раз. Улыбайтесь, скажите чиз. Да. Афанасий Филиппович, гляньте-ка. По-моему, у этого парня какие-то проблемы. Да, в самом деле. Ну, тогда пойдемте ко мне в мастерскую пить чай. Со вкуснейшими конфетами. О, ну, пойдем. Так, вперед. Прошу вас. Вот сюда нажимаешь и смотришь все, что ты снял. А вот эта кнопочка, вспышка. Оба. Держи. А давно вы занимаетесь фотографией? Давно, еще с самой школы. Как только взял в руки фотоаппарат, сразу понял, это мое. У него в квартире вместо обоев фотографии на стенах наклеены. Сам видел. Да. А ты, Валер, чем увлекаешься? Я собираю книги о диких животных. А в свободное от чтения время ищешь приключения на свою голову, да? Марья Ивановна. Ну что, Марья Ивановна, нужно Афанасию Филипповичу все рассказать. А что, у вас что-то случилось? Ну, там только что... Ага. Вот он стал рассказывать истории в школе. Но ведь люди все разные, не каждый же его поймет. А? И над тобой посмеялись. Конечно, посмеялись. Но ведь от этого смеха вон какая дырень. О, Марья видали? Ивановна. Ну что? Ну, мне кажется, в этом нет ничего стыдного. Алексей прав. И я, Валера, очень рад, что ты не скрываешь свои убеждения.
Библия для того и дана, чтобы мы черпали оттуда познания и делились с другими. Один человек услышит и не примет, и посмеется, а другой человек удивляется, а потом забывает об этом. А кому-то они западут глубоко в сердце, и он захочет открыть Библию и сам их прочитать. Совершенно верно. Я вам расскажу историю об одном человеке, над которым смеялся целый мир. Весь мир? Да, в те далекие-далекие времена, когда потомки Адама и Евы населили всю землю, увидел Господь, что помышления людей зло во всякое время, что все их желания коварны и злы. Но среди людей жил один человек по имени Ной. Ной очень любил Бога и делал добрые дела. И именно этому-то Ною повелел Господь наитруднейшее дело. Ной должен был рассказать людям нечто такое, что должно было изменить жизнь людей. Итак, и вот однажды сказал Господь Ною: «Люди забыли меня и перестали делать добро. За это ждет их наказание. Вода наполнит всю землю, и будет великий потоп. Все живое погибнет. Но за верность твою ты и твоя семья спасутся. Построй себе ковчег, большой корабль. Твоя семья и те, кто раскается в своих злых делах и обратятся ко мне, укроются в нем от бедствия». И сделал Ной все так, как повелел ему Господь. Всей семьей они начали строить корабль. Многие люди удивлялись его занятию, спрашивая, для чего он строит этот ковчег. Тогда Ной им рассказывал о Божьем наказании, что они могут спастись, попросив у Бога прощения. Тогда Бог их пощадит, и потопа не будет. Но люди не поверили Ною. Да разве может вода затопить всю землю? И одни подумали, что Ной безумец, и дразнили его, и смеялись над ним, а другим не хотелось оставлять свои злые дела. На протяжении 120 лет Ной строил ковчег, и вот он был готов. Он собрал большие запасы еды, привел разных животных по паре – львов, жирафов, слонов, бегемотов, обезьян, тигров и многих-многих других, а также птиц. Ной и его семья вошли в ковчег. Больше никто из людей не захотел войти с ними. Ангел закрыл большую дверь, и теперь больше никто не мог войти. Пришло время исполниться Божьему наказанию. Начался сильнейший ливень. Вода поднималась все выше и выше. Теперь люди пожалели, что не послушались Ноя. Но было уже поздно. 40 дней и ночей длился этот ливень. Вершины даже самых высоких гор скрылись под водой. На земле погибло все живое, кроме тех, кто укрылся в ковчеге. Вот это да! Да, Бог дал шанс каждому спастись. Но люди не поверили предупреждениям Ноя. Одни попросту смеялись над ним, другие не захотели перестать делать свои злые дела, а третьи сочли его сумасшедшим. Когда же все увидели, что все, о чем говорил Ной, правда, было уже поздно. Хотя Господь целых 120 лет дал людям, чтобы каждый мог сделать свой выбор. И целых 120 лет Ной терпел эти насмешки? Да, он проявил веру и терпение, но зато Господь его спас. А ведь он мог никому ничего не говорить и сам спастись себе потихонечку. Мог бы, но это было бы нечестно перед Богом и перед людьми.
Интересная история, Афанасий Филиппович. Кстати, знаете, как мы познакомились с Афанасием Филипповичем? Как? Мы долго-долго ехали с ним в поезде, и Афанасий Филиппович развлекал меня своими историями. Кое-какие из них даже мне помогли. Вот, с тех пор и дружим. Класс. Да. Дорогие ребята, я надеюсь, что мои истории вам в чем-то помогут. Если вы нуждаетесь в ответе на какой-то вопрос, пишите. Мы с удовольствием ответим на ваши письма. А давайте вместе с ребятами сфотографируемся. Это неплохая идея. А это как это? Очень просто. Вставайте. Так, Так, я много места не займу. так, я вместе с вами. Готовы? Улыбаетесь? Сейчас выскочит Белка! До новых встреч, ребята!